Некоторые родители считают, что храп это смешно, и что делать, если все-таки столкнулись с такой проблемой у детей? Храп — это совершенно не смешно, такой смех сквозь слезы, потому что наличие храпа говорит о серьезных заболеваниях. Самая главная и основная причина, почему может храпеть ребенок, это гипертрофия аденоидов, гипертрофия носоглоточной миндалины. Самое важное, что должен сделать родитель, обязательно показать ребенка доктору Лору. Потому что когда ребенок ложится спать и занимает горизонтальное положение, вот эта гипертрофированная аденоидная ткань, она западает в заднее отдело полости носа. Это может провоцировать также остановки дыхания.